Мы сегодня с вами собрались здесь в день, когда празднуем Рождество Иисуса Христа. Я так задался таким вопросом, есть ли на Земле еще какая-нибудь личность, которую, ну вот так, вспоминают уже две с лишним тысячи лет. И не только вспоминают просто так, вот знаете, как вспоминают, бывают разные люди в истории, которых вспоминают, а практически на всей планете говорят об этом, говорят, хотя, как правильно сегодня брат заметил, многие уже говорят совсем не о том. Рождество для многих стало просто символом каких-то, не знаю, традиционных торжеств, в которые не вкладывается даже какой-то глубокий смысл. Но мы с вами, братья и сестры, знаем, с чем связан этот праздник. Он связан с приходом Мессии Иисуса Христа, нашего Избавителя на землю. Я рассуждаю так, знаете, сегодня люди живут, и, наверное, немногие задумаются, что все на самом деле не так, как нам говорят. Или как в большинстве случаев нам говорят. Но нам говорят, несколько примеров. Нам говорят в течение многих лет, человечеству там столько там миллионов лет, а первых еще нашли там, не знаю, сколько, 10 или сколько там, не знаю, миллионов, какие-то кости находят там, что-то. А Библия говорит совсем другое, около 6 тысяч лет человечеству. Оно гораздо моложе, гораздо моложе, чем нам об этом твердят в школах, в университетах. Оно моложе. А что в этом удивительного? Почему этому нельзя поверить? Нам говорят о том, что цивилизации зарождались как-то, может быть, очаги какие-то были там, где-то племена до сих пор какие-то первобытные еще почти что существуют. А мы смотрим Слово Божие и видим, что события по-другому развивались. Что был потоп, после которого выжила только Ной и его семья, и сыновья его, и их жены. А после этого... Те племена, которые сегодня в полудиком состоянии находят, не что иное, как одичавшие потомки Ноя, которые распространились по земле, и, может быть, забыв о Боге, забыв о чем-то, стали жить, поклоняясь идолам, и служа по своим понятиям, живя, и превратились в тех, в тех кого мы видим сегодня. Ну, может быть, находят их где-то далеко. А что тут удивительного? Попробуйте современного человека переместить, оставив его без компьютера, телефона, электроэнергии, современной одежды, еще чего-то переместить куда-нибудь подальше, а потом придите и посетите его лет через 20. И вы увидите, что там будет или кто там будет, как он будет разговаривать, общаться, как он вас встретит или проводит и так далее. Мы увидим очень большие изменения и увидим, что в принципе это, это все лишь видимое. Лишь видимое. Нам сегодня говорят о больших достижениях этого мира. Я недавно как-то делился этим словом. А на самом деле это катастрофа. В сфере взаимоотношений люди, можно сказать, дичают и деградируют, превращаются, ну, в то, что Библия говорит. Она говорит нам об этом. Люди будут злые, надменные, злоречивы, родителям непокорны, все такое прочее. Библия говорит нам об этом. Это происходит, а фасад очень красивый. Люди что-то делают, какие-то новые технологии, что-то, все блестит, все яркое. Но это только фасад, это маска. А что за этим? Что за этим? Братья и сестры, вы знаете? Э, мне хотелось прочитать из Псалма 2 такие слова. «Зачем метутся народы, и племена замышляют тщетное? восстаются цари земные, и князья совещаются против Господа и против помазанника Его. Расторнем узы их и свергнем с себя оковы их». Ну, они так размышляют, да? «Живущий на небесах посмеется, Господь поругается им. Тогда скажет им во гневе своем, и яростью своей приведет их в смятение». Я помазал царя моего над Сионом, святою горою моею. Возвещу определение, Господь сказал мне, «Ты сын мой, я ныне родил тебя. Проси у меня и дам народы в наследие тебе и пределы земли во владение тебе. Ты поразишь их жезлом железным, сокрушишь их, как сосуд горшечника. Итак, вразумитесь, цари, научитесь судьи земли. Служите Господу со страхом и радуйтесь с трепетом почтите сына, чтобы он не прогневался, и чтобы вам не погибнуть в пути вашем, ибо гнев его возгорится вскоре. Блажены все уповающие на него». Вы знаете, братья и сестры, сегодня как бы не были могущественны цари этого мира, или так, по крайней мере, они о себе думают, но Слово Божие говорит, что Господь посмеется им. Есть у людей замыслы, они разные замыслы, они могут быть масштабными, они могут быть злыми, они могут быть еще какими-то, но настанет время, когда эти замыслы раскроются, Господь посмеется им. Вот царь, которого я помазал, это Иисус Христос, помазанник Божий. Господь поставил его, или Бог, сотворивший небо и землю, поставил его царем над всею землею. И сегодня можно быть благодарными, братья и сестры, Богу, что Он открыл нам эту простую истину, что мы сегодня знаем, кто есть царь над всею землею что мы сегодня знаем, в чем истина в том, что Он пришел на эту землю, и через Него дается людям спасение, и что ничего более ценного, чем жизнь с Христом, чем познание Его, не существует в мире на сегодня. Все это, все остальное, оно останется здесь, оно слетит, как шелуха. Вы знаете, как, ну, Библия, это же известный факт, мы же ничего сюда, апостол Павел так говорил, ничего не принесли в этот мир, равно знаем, что ничего и не унесем отсюда. Я когда-то для себя размышлял, и, может быть, тоже уже произносил эту фразу, ни одной молекулы не возьмем отсюда. Это же удивительно. Не то, что золото, серебра с собой не заберешь. Молекулу одну попробуй отсюда забери, туда, в вечность. Ничего же не получится. А что человек заберет? Он заберет, может забрать только духовное наследие, которое здесь получил. Что приобрела его душа здесь? Что приобрела его душа здесь, когда Господь открыл познание об Иисусе Христе? Что приобрела эта душа? С чем она пойдет? Она придет туда нищая, ни с чем. Или она придет с богатством, которое обрела, познавая Иисуса Христа. Слово Божие говорит, собирайте себе сокровища на небесах. Это оно говорит нам делать сегодня, сейчас. Не когда-то мы придем туда, но здесь, как мы поступаем, уже будет зависеть от того, собираем мы это сокровище на небесах, или мы придем туда, как я уже сказал, ни с чем. Вы знаете, братья и сестры, еще в продолжение той мысли, с которой я начал, что, ну, все не так, как нам обычно говорят. Вообще к этому надо привыкнуть, к этому надо привыкнуть. Сегодня настолько много лжи, говорится, что, э, ну, что, что люди начинают их, ей верить. Ее так много, что ей начинают верить. Знаете, когда э, на общем фоне лжи немного, и так немножко сказали, сказали, люди начинают сомневаться, что-то тут не так, что-то не, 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 но когда ее очень много, очень много то люди начинают верить, потому что представить себе не могут, что в таких масштабах может быть лжи сегодня в мире. Ее очень много. Но, братья и сестры, как не обмануться, как не быть обманутыми в этом мире? Нужно приходить к слову вечного Бога. Нужно приходить к тому, кто это слово оставил для нас. Нужно приходить к тому, кто открывает истину, кто сам есть истина. Путь истина и жизнь к Иисусу Христу. И тогда какое бы количество лжи, неправды, зла в этом мире не царило и не было – Человек, знающий Бога, он будет знать путь, будет знать дорогу, будет видеть свет, к которому нужно двигаться и идти. И этот свет ⁇ это правда в Иисусе Христе. Он пришел на эту землю, как мы слышали, читаем, всякий раз вспоминаем об этом, пришел как обычный человек. Он испытал все, что испытываем мы с вами. И поэтому, братья и сестры, написано искушен во всем, кроме греха. И поэтому мы с вами, братья и сестры, можем смело приходить к нашему ходатаю. Он нас понимает. Он нас знает. Мы можем обращаться к тому, кто пришел, чтобы искупить нас ценой своей жизни. Вопрос может быть в том еще, братья и сестры, что когда человек знает знает правду, то что он делает с этой правдой или как он поступает? Я зачастую задумываюсь о том, когда-то вспоминаю брата одного Анатолия Клиновского, если я не ошибаюсь на молодежной конференции, он когда-то говорил, если мы прочитаем что говорит Слово Божие, как, как учил Христос поступать этот, ну, людей, учеников своих в этом мире, то мы обнаружим, что в большинстве случаев мы живем почти так же, как живет этот мир. Да, мы понимаем, как нужно, но вопрос в том не просто понимание, а самих действий, самих поступков. И, братья и сестры, сегодня этот год, знаете, мы дожили, слава Богу, знаете, интересные даты, недавно я слышал такое. Такую мысль говорят, раньше книжки читали, 2000 какой-то там год, где-то в фантастических рассказах писали, 2000 какой-то год. А вот мы живем уже в этом 2015 году, и все нормально, реальность. Мы дожили до этого, братья и сестры, но не знаем, не знаем что приготовит нам этот год. И поэтому каждому из нас, познавшему истину во Христе Иисусе, важно то, как он ей распорядится, или как распорядиться этим познанием, как будет поступать сам в этой жизни, что приобретет для своей души, и чем может поделиться с, этим, с людьми этого мира, чтобы они тоже познали спасение. Хочу еще сказать э, такие слова, или прочесть из первого послания к Коринфянам, это тоже э, в русле э, мысли о том, что в мире говорят совсем по-другому, но Библия открывает нам будущее. «Говорю вам не тайну, не все мы умрем, но все изменимся» изменимся вдруг во мгновение ока при последней трубе, ибо вострубит, и мертвые воскреснут не тленными, а мы изменимся, ибо тленному всему надлежит отлеп, облечься в нетление, и смертному всему облечься в бессмертие. Когда же тленное это облечется в нетление, смертное сие облечется в бессмертие, тогда сбудется слово написанное «поглощена смерть победою». Смерть, где твоя жало? Ад, где твоя победа? Жало же смерти грех, а сила греха закон, благодарение Богу, даровавшего нам победу Господом нашим Иисусом Христом. Итак, братья мои возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в деле Господнем, зная, что труд ваш не тщетен пред Господом. Пусть, братья и сестры, день этого сегодняшнего Рождества, которое мы празднуем 2015 года, Он будет таким днем ну, мое пожелание, не знаю, как сказать, пожелание, наверное, пусть он станет для нас таким днем и праздником переосмысления своего состояния во Христе Иисусе, своего состояния в Боге, своего христианского хождения, переосмысления того, что происходит с этим миром, переосмысления того, что происходит с нами, переосмысления того, что или сказать своих взаимоотношений с Богом, чего Господь желает и ожидает от нас пусть воспоминания о том, что Иисус Христос пришел на эту землю, чтобы спасти, дать мир, чтобы люди обрели благоволение, так написано благоволение, да, в, на земле мир в людях благоволение, что Бог благоволит к людям, оно обернется в нашей жизни желанием возвещать эту истину спасения другим. И пусть правда о Христе. Правда о том, что Он есть Тот, на кого человек может полагаться, в ком найти спасение, обрести мир и жизнь вечную. Эта правда распространяется через нас с вами, через детей Божьих, через Церковь Иисуса Христа. И пусть Господу нашему будет слава. Тленному всему надлежит облечься в нетлении, и смертному в бессмертие. Это будущность наша во Христе Иисусе, но к ней нужно проделать путь еще определенный каждому из нас. Как сегодня говорилось, мы не знаем точно, сколько каждому из нас. Но это будущность. Если мы будем верны Господу на этом пути, то мы это вкусим. Это то, что принадлежит нам во Христе Иисусе. Пусть Бог поможет нам, братья и сестры, и пусть Ему будет слава. Аминь.